дорогие друзья, это видео, первая серия, это будет видео не про Майнкрафт, а про выживание на плоту. Вот. Я еще новичок в этой игре. Вот так вот. Извините, пожалуйста, что вы слышите посторонние звуки, потому что у меня там собака гавкает. Вот. Это обучение у меня. Вот. Вот сюда. Вот так. Ой. Что это у меня за сундук? Что тут находится? Так, что это? Я хочу изготовить рыбу. Теперь рюкзак. А что тут надо делать? Так, рыба использовать. Я пока что ем сырую рыбу, да. Да, ребята. Ой, капец. Вот, ребят, я новичок в этой игре, я ничего тут не знаю. Ничего тут не знаю. Вот сюда вот поставлю. Ну, ребят, ну ничего. Если вы, для вас это я плохо играю, то извините, пожалуйста. Ну, я новичок в этой игре. Вот так вот, что тут? Как тут еще? Угу. Теперь я ловлю вот это. Эй, ты куда текаешь? О, да! Наконец-то! Я хочу построить, знаете что, знаешь? Вот. Вот это. Радару. Карта мира доступна. Круто. Ну, ладно.
острове. Домой. Я дома. Дорогие ребята. Ой. Костер. Ребята, еще сделаю костер. Это очень круто. Ребята, у меня есть костер. Дорогие друзья. Хопа, хопа. Ладно, ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Всем пока!